I don't know. Меня больше интересовали критические вопросы и замечания, которые будут высказаны. Потому что это даст возможность и нам увидеть те моменты, которые специалисты видят в проблеме работы предприятия, и предприятию сделать нормальную работу над ошибками. Потому что то, что возникают проблемы, если человек не получает на них ответ, он сам додумает, что надо. Поэтому эти домыслы все и рождаются. Вот наша задача была как можно больше осветить это мероприятие, чтобы у людей и общественников была возможность задать вопросы интересующие и расставить все точки над «и». Были проведены колоссальная работа нашей службы охраны труда и охраны окружающей среды. Были опрошены ну, сотни домов в корабельном районе. То есть люди выходили и спрашивали влияние нашего предприятия на ну, как бы, комфортно ли жить или некомфортно жить при работе нашего предприятия. предприятиям очень много делается для того, чтобы обеспечить необходимый уровень экологической безопасности. Все, что касается документов, значит, все документы есть, все разрешительные, все лицензии. Но есть нюансы, связанные с мелкими такими недостатками, один из которых это касается как раз взаимодействия работы с прессой. Предприятия заинтересованы там напрямую, и мы видим реальную работу, которая проводится уже и сайт создали, пресс-служба, из которой уже активно начала работать, которая начала работать

строя зерновой терминал, мы э, уделяем очень большое внимание э, безопасности и э, влиянию на окружающую среду, так как терминал, в принципе, новый, современный, и уже есть э, разработанный, есть мировой опыт по э, различным мероприятиям, в том числе разработана система аспирации для, и пыли подавления для того, чтобы не было значительных выбросов пыли от перегрузки зерновых культур. То же самое у нас такие же аспирации мы такую же ставим на будем ставить на новом складе карбамида. Стараемся применять методы конвейерные, не, я имею в виду по сыпучим грузам, мы используем конвейерные ленты, купили сейчас специальное оборудование, стакер или так называемый штабелер, который уменьшает пыление груза, а также, скажем так, количество задействованных операций людей. Мы не можем достичь того грузооборота, который планируем и который имеем возможности достигнуть без таких ключевых моментов, как объездная железная дорога и автодорога. Поэтому на сегодняшний момент ну, нами проведен технико-экономический расчет и предпроектные работы. Я так несколько позавчера